My Rome. Вот так вот светит. Я нахожусь с Навашинской стороны. Да. И вот такую красоту заметил. Посмотрите, как 150 миллионов освещают небо. Впереди, вот он, перед нами. И мост, который сделан недавно, по М12, который вот рядышком идет, просто сразу потерялся. И, видимо, федералы так разозлились, что решили завести уголовное дело по поводу этой подсветки. Так вот сделано. Такая красотень. Все это освещение много денег стоит. Вот так он выглядит сбоку. Видите, даже вот эти все тросы подсвечивают. И это обычная подсветка. А есть у них еще и цветная, праздничная подсветка.